Мне однажды соседка сказала, ко мне вдруг наведалась старость. А я ведь наивно считала, что все же еще молодая. С чего это ты так решила? С улыбкой ее я спросила. Хотя я так думала тоже. Все матери, видно, похожи. И слышу в ответ, мы не знаем, когда мы стареть начинаем. А дочка на днях мне сказала, что я от прогресса отстала. В советах моих не нуждаясь и в жизни уже разбираясь, она без моих наставлений добьется своих достижений. Твердит и сама в это верит, границы общие делит, молчит, расстояние держит, как будто ножом сердце режет. За маленькой дочкой скучаю, куда она делась, не знаю. Наверное, правда старею, коль к прошлому так тяготею. Уже 50 за плечами, но плачу все так же ночами, как в муках любви в 18 и над колыбелькою в 20. И вот я однажды молилась, пусть я много раз оступилась. Господь, разгони вражьи тучи, дай детям идти путем лучшим. Ты их удержи от капканов и от похотливых обманов. Откройся, Отец, в своей славе, чтоб истину дети познали. Ты видишь, они оперились, и вот из гнезда наклонились, и вот уже рвутся на волю. С тобою делюсь своей волю. Вчера на руках их качала, ладошки к губам прижимала, шагать по ступенькам учила, зеленкой коленки лечила. Сегодня ж закрытые двери, как быстро они повзрослели. Свои интересы и взгляды, и в том они не виноваты. Уже позади потягушки, я помню, как эти макушки в проеме дверном отмечала. Не знаю зачем, но шептала, большими быстрее растите, да сердце мое берегите. Зачем же быстрее? Зачем же? Чем меньше детишки, тем легче. Лицо в поцелуях и красках, каракули в мятых раскрасках, пижамки, объятия и мишки, на лбу безобидные шишки. Теперь же опаснее ранки, у взрослых завышены планки. Как их уберечь от падения, опасных углов и решений? Господь мой, храни их от мира. Я истине их учила. Теперь же не чувствую силы спасти от греховной наживы. Как хочется им отдать опыт и все указать повороты, и предупредить там, где грабли. Но слушать они захотят ли? Как их вразумить, я не знаю. Тебе я, Господь, доверяю. Ведь я не умею, как ты, по углям и стеклам вести. Я знаю, ты мудрый и строгий, и знаешь прямые дороги, способен поднять на вершины и можешь спуститься в глубины. И взрослый берешь на колени, и можешь решить все проблемы. А мне ни поднять, ни прижать, на голову выше стоят. Но я так люблю их, о Боже! И знаю, ты любишь их тоже, и любишь намного сильнее. Ты помоги поскорее. Молилась захлеб, без запинок, наплакала 8 морщинок. А я ведь наивно считала, что все же еще молодая. И вот слышу в сердце ответы. Приходят такие моменты, когда дети вдруг вырастают, а многого не понимают. Мне это до боли знакомо. Детей своих снова и снова спешу вразумить, что прозрели, но вижу закрытые двери. И ты своим детям подобна, не хочешь услышать подробно, когда я желаю направить, заботливо путь твой исправить, хочу указать повороты и свой передать тебе опыт. Но ты же идешь и все знаешь, сама все уже понимаешь, в советах моих не нуждаясь и в жизни уже разбираясь. Ты думаешь, без наставлений добиться своих достижений. Похоже? Так вот, понимаю, молитву твою принимаю, но помни, ругая и плача, в руке моей эта задача. Тебе позволяю учиться и через детей измениться.
быть жертвеннее, горячее, выносливее, мягче, мудрее. Рыхлю, глубину измеряю и сердце твое проверяю. Знай, детям я дам благодать, но время тебя изменять. Я вырву все, что было лишним. Ты станешь не старше, а выше. Смотри же с моей высоты, и будет полегче идти. Сестра замолчала и в слезы, и я разрыдалась с ней тоже. Мы думали, что мы старели, а вышло всего лишь взрослели. Прости нас, Господь, своевольных, своих дочерей несмышленных. Держи, Боже, все под контролем. Твоей подчиняемся воле.